Кто угодно может бить и грохотать, но чтобы извлечь музыку, нужно слушать друг друга, а еще соблюдать ритм. Мадам Газель, я не могу извлекать музыку, слушая других. Ты можешь хлопать? Да. Раз можешь хлопать, сможешь и музицировать. Девочки, повторяйте за мной. И мальчики. Мадам Газель превратила хлопанье в музыку. И стоп. А теперь мы поучимся играть на инструментах все вместе. Родители пришли забрать своих детей. А вы как раз вовремя. Позвольте представить оркестр треска, грохота и стука. Детишки приготовились. Внимание! Начали! Браво! Возможно, кто-то из моих старых учеников присоединится к нам. Ищите свои инструменты, детишки. Да, мадам Газель! Мадам Газель учила всех мам и пап, когда они были маленькими. Это довольно трудно, папа, но играть нужно вот так. Давай посмотрим, не разучился ли я. Папа, ты умеешь играть на барабанах? Я большой специалист по барабанам. Хорошо трещите, грохочите и стучите. А теперь мелодия. Черепашонок! Это Тидлс, маленькая черепаха. Привет, Тидлс! Тидлс должен спать всю зиму напролет. А зачем ему приделали панцирь к спине? Этот панцирь и есть его дом. Туда он прячется, когда ему становится страшно. Хотите его немножко погладить? Да, хотим. Не бойся нас, Тидлс. А сколько же ему лет? Ему исполнилось 33. Он же старше моей мамы. Понимаете, дети, черепахи живут больше 100 лет. Значит, мой дедушка чуть помладше. Почему он такой медлительный? Он же тащит на спине тяжелый домик. Доктор Хомяк, по-моему, Тидлс решил исчезнуть. Далеко ему не уйти. Он же такой медлительный. Я показала вам еще не всех своих питомцев. Динозавр! О, Джордж! Кого не покажи, у тебя на уме одни динозавры. О, действительно динозавр! О! Это вовсе не динозавр. Это Лулу, маленькая ящерица. Привет, Лулу! Она так похожа на дракона. Неужели она огнедышащая? Нет. Просто у нее очень длинный язык. Ух ты! Она тоже впадает в спячку на всю зиму, как Тидлс? Нет. Ой, а где же Тидлс? Тидлс? Невероятно! Малыш-черепашонок решил сбежать. Не беспокойтесь, доктор Хомяк, мы отыщем вашего питомца. Может, он в музыкальной комнате? Но Тидлс не пошел в музыкальную комнату. Тогда, наверное, он в игровом домике. Тидлс не пошел в игровой домик. Это весело, если хочешь, попробуй сама. Но я же не знаю как. Все просто. Вытягиваешь губы трубочкой и дуешь. Не нужно так сильно, легче. Вот так. У меня получается чудная мелодия. О, наверное, у меня просто неправильный рот. Ротик у тебя прекрасный. Просто здесь нужна практика. Это невозможно. Приходится много и прилежно учиться, прежде чем ты научишься кататься на велосипеде или играть на пианино. У меня ушли годы на то, чтобы научиться шевелить ушами. Здорово! На кухне мама-свинья решила испечь печенье.
Что ты делаешь, Пеппа? Я хочу научиться свистеть. О, понимаю. Мама, а ты умеешь свистеть? Я даже не знаю, я не пробовала. Нужно долго тренироваться. Я умею. Мама-свинья умеет свистеть. Ты умеешь свистеть, потому что ты уже старая, мама. Спасибо, Пеппа. Джордж сидит в спальне и запускает игрушечную ракету. Джордж, я хочу научиться свистеть. Нужно вытянуть губы трубочкой вперед и дуть. Не переживай, Джордж. Видимо, это так же трудно, как и шевелить ушами. Джордж умеет шевелить ушами. Значит, свистеть труднее. Джордж и свистеть умеет. Оу! Мы решили поиграть в прятки, но я совсем никого не могу найти. Давай я вместо тебя их поищу. Попробуй, только и у тебя вряд ли получится. Смотри, смотри. Попались. О, привет, Фредди! Ага, смотрите-ка. Ой, Лисенок Фредди сумел найти всех. как у тебя получилось? Просто у меня отличный нюх. А чем тебе помог этот твой нюх? Я нашел вас, потому что знаю, как вы пахнете. И вовсе я не пахну. Вчера вечером я принимала ванну. Ну, конечно, ты вкусно пахнешь. О! Я могу найти вас, даже если крепко закрою глаза. Как интересно! Тогда найди нашу Сьюзи, а глаза закрой. Запросто. Прячься, Сьюзи. 1, 2, 3, Сьюзи ищет, где бы ей спрятаться. 7, 8, 9, 10. Пора, не пора, я иду со двора. Фредди ищет Сьюзи с закрытыми глазами. По запаху он определяет, где была Сьюзи. Вокруг дерева? За маленьким кустиком? А может быть, за горкой? Нашел! И все это благодаря моему чудо-носику. Это же просто супер нос. Да, именно. Неужели у всего есть свой запах? О, да. Все всегда пахнут совершенно по-разному. Ну, а чем пахнет от меня? От тебя пахнет садовыми цветами и резиновыми сапожками. А чем пахнет от меня? Ты пахнешь сырой травой и свежим печеньем. Мамы с папой сегодня выходной, и мы на пляже собрались толпой. Водичка, песок, и запретов больше нет, и мороженое ждет нас обед. Приехали! Остановка пляж! Но весь пляж покрыт снегом. Похоже, море очень холодное. А я так мечтала сегодня искупаться. Так в чем же дело? Вода ведь еще не покрылась льдом. Вперед, девочки! Не пойму, чего же вы ждете? Я не пойду купаться, у меня до сих пор ножка болит. А у меня не прошел кашель. Тогда ты, мама-свинья, вода замечательная. А вы уверены, что она замечательная? Конечно! Море сегодня такое ласковое. Что ж, ладно. И мама-свинья решила искупаться. Тебе холодно, мамочка? Должна заметить, что холодновато. Когда впервые заходишь в воду, всегда холодно. Двигайся и скорее согреешься, дорогая. Так и быть, послушаюсь. И мама-свинья опрометью бросилась из воды. Я буду тебя вытирать. Пеппа, Джордж и папа Свин согревают маму, растирая ее махровыми полотенцами. Мне уже полегче. Может, искупаешься, папа Свин? Что-то сегодня не хочется. Кто-нибудь желает мороженого? Все любят есть мороженое, сидя на морском берегу. Я так хотела построить песчаный замок, а этот пляж взял и покрылся снегом. Мы можем построить снежный замок. Сначала мы наполним ведерко снегом, а теперь перевернем ведерко дном вверх. Нужно немножко по нему постучать.
И вот, пожалуйста, снежный замок. Снежный замок! Я просто обожаю пляж. А я просто обожаю снег. Дедушка Свин! Бабушка Свинья! Что это? Часы с кукушкой? Да, они должны делать ку-ку, ку-ку. Но, кажется, они сломаны. Дедушка, не мог бы ты их как-нибудь починить? Для этого я должен отнести их к себе в сарай. Дедушка Свин чинит все сломанные вещи у себя в сарае. Я проверю, что у них внутри. Дедушка, вот теперь ты их окончательно сломал. О, пожалуй, я достану свою книгу о часах и стрелках. Да, вот она. Как работают часы. Дедушке Свину удалось починить часы с кукушкой. Ура! Мама свинья приехала забрать домой Пеппу и Джорджа. Мама! Дедушка починил старые часы с кукушкой. Прекрасно. Что это? Это мой старый компьютер. Компьютеры я чинить не умею. Он работает. Я купила себе новый компьютер и решила, что ты будешь работать на этом. Сложно сказать, зачем он мне нужен. О, компьютер. К чему он тут? На нем можно печатать письма. Смотри, дедушка. Эй, Би, Си, Ди. И цифры разные. 1, 2, 3. А если мы его сломаем, случайно нажав не на ту кнопку? Не беспокойтесь, его не просто испортить. Только не пои его молоком, не корми печеньем или желе. Он так забавно поет. Выходи, курочка. Если ты нажмешь на эту кнопочку, она снесет яичко. Я уже освоила эту игру. А может быть, Педро спит? Ведь больные должны как можно больше спать. Привет, друзья! Здравствуй, Педро! Почему ты не спишь? И на больного ты не похож. Я сломал свою ножку, и на нее наложили гипсовую повязку. Ух ты! Гипсовая повязка помогает косточкам Педро срастаться. А я коленку сегодня ударила, и мне на нее пластырь приклеили. Ух ты! Хочешь на моем гипсе что-нибудь нарисовать? Да, спасибо. Все дети с удовольствием рисуют картинки на гипсовой повязке малыша. Я нарисую футбол. А я нарисовала фиалки. Это мистер Картошка. Попугай. А я нарисовала большую лужу с грязью. Красиво. Спасибо, друзья. Нарисуй и ты что-нибудь на моем пластыре. Хорошо. Я нарисую маленький цветочек. Спасибо, Педро. Педро, а тебе нравится лежать в этой больнице? Еще как! А сестры здесь не сердитые? Они дают мне картинки. Стоит мне нажать на кнопочку, они бегут ко мне со всех ног. Кто это меня вызывает? Наверное, опять Педро. Что тебе нужно, Педро? Мы сейчас заняты. Очень чешется, надоело. Даже если у тебя сильно чешется нога, нельзя снимать гипс до тех пор, пока кость на ноге не срастется. А у меня сейчас не нога чешется, а правое ухо. Вот так полегче? Да, благодарю. Обедать пора. Что бы ты хотел на обед, Педро? Можно мне спагетти и еще молочный пудинг? Тебе обед несут прямо в постель? Да. Очень даже вкусно. Доктор Бурый Медведь пришел проверить, как себя чувствует Педро. Ну как самочувствие, Педро? Началась охота за шоколадными яйцами. Может, мы пока чайку выпьем, дедушка? Хо-хо, конечно! Они провозятся до вечера в поисках этих шоколадных сокровищ. Я их очень надежно спрятал. Одно есть! Пеппа нашла шоколадное яйцо в цветочном горшке. И еще одно есть. Малышка Ребекка нашла свое шоколадное яйцо под большим зеленым кустом. Ура! Я тоже нашла! Слоник Эмили нашла шоколадное яйцо на ветках дерева. Так,
Кажется, я вышел на след шоколада. Лисенку Фредди помогает его природный нюх. Есть! Лисенок нашел шоколадное яйцо прямо посреди купальни для птиц. Дедушка, мы нашли все шоколадные яйца! Это было так забавно! Да, но слишком просто. Для самых маленьких это совсем непросто. Джордж, Ричард и Эдмонд ничего не нашли. Интересно, где же все остальные яйца? Хо-хо-хо-хо. Шоколадка. А, Эдмонд, у тебя что-то спрятано прямо за ушком. Вот теперь все нашли шоколадные яйца. Чем же мы займемся сейчас, дедушка? Ха-ха-ха. По-моему, самое время отправить их в рот. Здравствуйте, малыши. Бабушка, мы нашли все шоколадные яйца. Но где же они? Я что-то не вижу ни одного яйца. Они у нас в животиках. И на ваших мордашках. На прогулку. Не хотите ли совершить прогулку? Очень хотим. Хорошо, садитесь. Милые мои, но здесь же так мало места. Не беда, я буду смотреть за вами отсюда. Папа Свин очень боится высоты. Ух ты! Мы поднимаемся высоко. Да, я могу подняться прямо в облака. А теперь будем падать. Я могу даже сделать вот это. Бедный папа, он пропускает столько радости. Да уж, бедный папа. Одно мороженое, пожалуйста. Замечательно. Может, нам уже пора на землю? Тревога! Тревога! Вызываю спасательный вертолет! Уже в пути? Вам так повезло! Нам дали новое задание! Мистер Бык перекопал всю дорогу. Му! Здравствуйте, мисс Кролик! Тут лежит большая железная труба. Ее нужно убрать. Сделаем, мистер Бык! Как же ты поднимешь такую большую трубу? С помощью магнита! Ура! А что вы собираетесь делать с этой трубой? Да я и сама пока не знаю. Идея! Я опущу ее вот сюда. Тут ее найдет практически каждый. Теперь я доставлю вас к дому. А как же наш папа? Алло? Папа Свин, ты не можешь самостоятельно добраться домой? Мисс Кролик любезно нас подвезет. Конечно! Папа! Мы летали вверх и вниз! И кругами! О, как жаль, что я все пропустил. Что ж, увидимся дома. Привет, Пеппа! Привет, Джордж! Здравствуй, кузина Хлоя! Всем доброго дня! Здравствуй, дядя Свин. Здравствуйте. Привет, тетя свинья. Ты помнишь малыша Александра, верно, Пеппа? Надеюсь, вы останетесь на несколько дней. Нет, это все, что понадобится малышу Александру только на один день. Не вздумайте куда-нибудь пойти, не захватив с собой его вещи. О, Привет, малыш Александр! Он не умеет разговаривать, Пеппа. Если он не умеет разговаривать, как же вы узнаете, что ему сейчас нужно? мы угадываем. Я полагаю, что он проголодался. Пеппа, не хочешь ли ты помочь мне покормить Александра? С удовольствием! Малышу Александру уже давно пора обедать. Сегодня тебя будет кормить кузина Пеппа, Александр. Вот так, моя детка. О, это сладко. Он отворачивается и не хочет есть. Накормить малыша Александра задачка не из легких. Вот, смотри, к нам летит самолетик. У-у-у. Александру нравится, когда его ложка превращается в самолетик. Может, попробуешь, Пеппа? Вот летит большой самолет. Открой скорее рот, и он влетит прямо в ворота. Ура! Это был большой самолет.
Давай, скажи. Самолет. Послушай, он не умеет говорить. Он еще даже не произнес своего первого слова. Пеппа, ты помнишь, какое первое слово ты произнесла? Нет. Это слово «мама». Странно, всегда считал, что сначала Пеппа сказала папа. Нет, мама. И вот я проснулся, а море шумит, зовет в небеса. Вода, небеса. Вот твой сыр. О, как все-таки это мило. И новая книга. Как взобраться на маяк. Руководство к действию. А почему ваш дом называется маяком? Я покажу тебе, Пеппа. Винтовая лестница шла вверх, поднимаясь к самой верхней точке маяка. Все наверх, наверх и наверх! Мой дом называется маяком, потому что на самом верху у него расположен большой фонарь. Ух ты! Светом он разрезает ночные небеса, помогая морякам отыскать дорогу к дому. А когда опускается туман, я пользуюсь своим противотуманным рогом. Дом! Даже уши болят. Сегодня тумана нет, только море и облака. Но я могу рассказать вам историю. Нет, спасибо, нам пора домой. Мы поплывем на остров пиратов. До свидания, дедушка Кролик. Пусть море и небо вас радуют! Спасибо! Лодка дедушки Пса причалила к пиратскому острову. Смотрите, наш песочный замок так и стоит. Давайте будем играть в прятки. Хорошо. 1, 2, 3. На пиратском острове 4, почти совсем 5. негде спрятаться. Пора не пора, я иду со двора. Я вас вижу. А где же Джордж? Дедушка Пес нигде не может найти Джорджа. Я сдаюсь. Где же он? Джордж прятался за спиной у дедушки Пса. Молодец, Джордж. Ну а теперь нам пора домой, пока не стемнело. О, как темно и страшно. Овечка Сьюзи переоделась в халат медицинской сестры. Не бойтесь, я только притворюсь медсестрой. Покажите язык и скажите «а». Дом кролика Ребекки. Кто со мной говорит? Это мама крольчиха. У вас все хорошо? Да. Судя по всему, я пробуду на этой работе весь день. А как же все остальные работы, мисс Кролик? Нам нужны будут помощники. Мороженое от мисс Кролик? Папа, зачем ты опять покупаешь мороженое? О, Пеппа, я шел в спортивный зал и вдруг подумал, что мороженое сейчас было бы кстати. Мисс Кролик больна. Сегодня ты будешь продавать мороженое. О, уж я-то знаю толк в мороженом. Можно мне одно с вишенками? Клубничное, ванильное, шоколадное, банановое. Давайте с фисташками и одно клубничное. Ага, клубничное. О, растаяло. Могу я предложить клубничный суп взамен? Служба эвакуации дедушки Пса слушает. Мисс Кролик больна. Не могли бы вы вывести на маршрут ее автобус? Конечно, Пеппа. Все на борт! У мамы овцы сломалась ее машина. Служба эвакуации дедушки Пса слушает. Не могли бы вы меня спасти? Выезжаю немедленно. Домик Санта-Клауса. О! Здравствуйте, ребята! Здравствуй, Санта-Клаус! Вы хорошо себя ведете? Да! А все ли вы содержите в чистоте свои комнаты? Да! А ты? Хо-хо-хо, конечно! А теперь подойдите и скажите, чего бы вам хотелось на праздник? Можно футбольный мяч, пожалуйста? Ксилофон, домино. Магический шар, пожалуйста. Гоночную машину. Мячик-попрыгун. Бум-бум-бум. А можно поезд?
Игрушечный, надеюсь. Какой еще игрушечный, настоящий? Я буду катать на нем самых настоящих пассажиров. Хо-хо! Посмотрим, смогу ли я. Так, надеюсь, это все? Мы с тобой никогда не встречались. Прости, дорогая. Как тебя зовут? Я свинка Пеппа. Мы встречались, точно. Ах, да! Очень рад тебя видеть, Пеппа. Что бы ты хотела получить на Рождество? Я бы хотела куклу, которая умеет ходить, говорить, а еще она сама закрывает глаза, когда спит. Можно? Мне то же самое, пожалуйста. Вот и договорились. Надеюсь, ты знаешь, где я живу, верно? Знаю. А сколько тебе лет? О, мне 100 и еще 100 лет. Что я говорила? До свидания, Санта-Клаус! Не забудьте оставить мне сладкого пирога и... Сока! Мы и так помним. А еще морковки для оленей. Хо-хо-хо! Пеппа и ее семья поехали домой после рождественской ярмарки. Папа, а почему у нас в машине сумки с вещами? Мы будем встречать Рождество у бабушки с дедушкой. Пеппа и ее семья сели за праздничный стол обедать. Давайте взорвем хлопушки. Там внутри красивые короны. И свистульки для праздника. А еще шутки. Что там дрожит в небесах? Я не знаю. Вертолет из желе. Праздничный пудинг — просто объеденье. Пеппа и Джордж помогали мне его печь. Мы его вымешивали. А ты успела загадать желание, Пеппа? Да, я попросила, что... Не посвящай нас. Давайте откроем подарки. Ух ты! Вот это подарок для Джорджа. Какие прекрасные гоночные машины. По-моему, они тут что-то намудрили. Дайте-ка мне посмотреть. Это сюда, вот это сюда, а вот это, наверное, будет вот здесь. Ну, погоняем. На старт. Внимание, марш! Эй! Папе и дедушке очень нравится играть с гоночными машинками. Кажется, это подарили Джорджу. По-моему, Джорджу больше нравится играть с коробкой. А вот это твой подарок, папа Свин. О, носки! А мне подарили носки. Носки! Носки. Носки? Ну, а последний подарок должен быть для... Меня! Я просила Санту принести мне куклу, которая сама ходит, сама говорит, а еще закрывает глаза. О, корм для птичек? Корм для птичек! Это подарок для попугайчика Полли. Но он же был самым последним. Санта просто забыл обо мне. Слушаю. Можно мне поговорить со свинкой Пеппой? Пеппа, тебе звонит Сьюзи. Здравствуй, Сьюзи. Ты уже получила свою куклу? Нет. Привет! Сьюзи и Пеппа состоят в секретном клубе. А мы можем вступить в секретный клуб? В него будет очень трудно вступить. Вы должны сказать секретное слово «Шала-макуки». Шала-макуки. Я говорила другое слово. Оно постоянно меняется, чтобы быть секретным. Теперь мы тоже в секретном клубе. Вы в клубе. Что делать нужно? Мы делаем секретные вещи по секрету. И секретно ходим на секретные задания. Я не понимаю, о чем вы говорите. Покажите нам секретное задание. Да, покажите. А Пеппа вам покажет. Но ведь маску надела ты, Сьюзи. Хорошо. Мое секретное задание — принести печенье. Посмотрите. Овечка Сьюзи старается, чтобы ее не заметили. Мама, можно я возьму печенье для своих друзей? Ну, конечно. Возьми. Спасибо, мама. Овечка Сьюзи вернулась с печеньем. Ура! Ура! Скажи, а тебя кто-нибудь видел? Нет, только один взрослый. Осторожно. Вы не хотите запить печенье соком? Какое
печенье? То, которое я дала тебе для твоих друзей. О, Сьюзи! В чем дело? Мы в секретном клубе делаем секретные вещи, а Сьюзи всем об этом рассказала. О, можно мне тоже в секретный клуб? Пожалуйста, я всегда хотела вступить в секретный клуб.